Мы придумали многие тысячи слов, научились писать и читать, переводим стихи мы со 100 языков, только близких не можем понять. А собака тебе лишь посмотрит в глаза, мокрым носом уткнется в ладонь и поймет сразу все, что ты хочешь сказать. Ей не нужно для этого слов. Как хочу изучить я собачий язык. Мне о многом ей надо сказать, а потом попросить и меня научить, как без слов всех людей понимать. Мы гордимся, что есть у нас много друзей, поздравлением в празднике шлем. Только наши друзья нас подводят порой, да и мы их легко предаем. А собака не может кого-то предать, и друзей не подводит она. За друзей свою жизнь ей не жалко отдать, ведь ей жизнь без друзей не нужна. Как хочу изучить я собачий язык, чтоб на равных мне с ней говорить. Попрошу я ее и меня научить, как мне правильно надо дружить. О любви сочинили мы тысячи книг, над романами слезы мы льем, но так часто бросаем любимых своих и за деньги любовь продаем. А собака не ждет ничего для себя, и примеров тому нам не счесть. Хоть ты нищий, хоть царь, она любит тебя просто так, лишь за то, что ты есть. Как хочу изучить я собачий язык, чтоб на равных мне с ней говорить. Попрошу я ее и меня научить, как же правильно надо любить. Мы посты соблюдаем, и ходим мы в храм, чтоб грехи там свои замолить. Но не можем годами родным и друзьям даже мелкой обиды простить. А собаку ты, если ведешь усыплять, хоть она это сразу поймет, без обиды посмотрит она на тебя и тихонечко руку лизнет. Как хочу изучить я собачий язык. Мне так много ей надо сказать. Попрошу я собаку меня научить, как обиды свои нужно людям прощать.